Добрый вечер, мои дорогие друзья! А у нас ночные запуски, сезон ночных запусков в агроформат. Сегодня мы запускаем косилку Doberkmet AGFT200 на тракторе Solis 110, 110 лошадиных сил. Косилочка офсетная для работы в сложных условиях, для работы на обочинах, во врагах, на пригорках, холмах и так далее. То есть косилка очень хорошо сбалансирована с этим трактором. В общем, то, что нужно по весу, по развесовке. Трактор чувствует себя очень хорошо. И косилка тоже работает на номинальных своих значениях. К сожалению, очень плохо видно для демонстрации работы. Но как бы своими глазами клиент все прекрасно видит и понимает всю глубину глубин, на что способна наша косилка Doberkmet. С нами, значит, Пушистик участвует в наших испытаниях, точнее, запусках. Вот он, наш рыжий кот, который сегодня с нами. Какой красивый, красивый котик. Он наблюдает за работой косилки Doberkmet. Ну, сейчас мы один контрольный проход уже выполнили. Сейчас переехали на другой участок. Значит, тракторист пока он привыкает к орудию. Он привыкает к гидравлике, к особенностям, значит, оборудования. Ну, в целом все хорошо. Значит, и трактор, и косилка ведут себя очень хорошо в данной комбинации. Мы находимся в окружности города Невиномыск, рядышком прям, вон там его огни. Ну а наш тракторист, значит, настраивается на работу, включает ВОМ, еще волнуется, еще боится нажимать на рычаги. Ну, это пройдет, это лечится с косилкой Doberkmet, ему ничего не страшно. Разгоняем косилку на 540 оборотов ВОМа. Ставим ее в плавающее положение. И поехали, поехали измельчать, косить, уничтожать траву и сорняки. Поехали, поехали, Хасан, давай газу! Волнуется, волнуется тракторист, первые проходы. Волнуется повредить что-то. Но у нашей косилки большой запас прочности. Ей ничего не страшно, если это делать с головой и с умом. Ну, конечно, такие процедуры, в общем, я считаю, нужно выполнять в светлое время суток. Ну, а у нас сегодня этот запуск происходит поздно вечером. Ну все, я считаю, испытания закончены, точнее, запуск. Да? Все, можем собираться и ехать с Богом домой. Всего хорошего, друзья.